Вот, пожалуйста, говорим о кострах, чтобы не жгли костры. Горят леса. Сколько смотрите. Все и по телевизору, и в интернете. Нет. Вот зажгли. Вот видите. Дымит. Дымит. Фу. Вот, пожалуйста. Это вот на этой тропинке дымок идет. Вот в такой вот вид. Вот на лес. И вон он дымит. Костерок. Ветра нет, хорошо, такого сильного. А то бы все разнесло. Вот здесь такая красота. А тут рядом такой ужас. Вот. Лес. И вот этот костерок. Ну, попробую немножко водички брызнуть, затушить, чтобы он сильно-то не раздуло его. Всем пока.